бедный пациент. Жаловался он о том, что когда он садился в общественный транспорт, люди не хотели рядом с ним сидеть. Почему? Потому что он часто кашлял. По жизни его мучил частый, сухой, надсадный кашель. И к лор-врачу он обращался, и к пульмонологу, и даже дошел до фтизиатра, то есть исключали туберкулез. Но каждый из этих специалистов свою патологию не выявлял. И вот, наконец-то, он дошел до кардиолога в связи с цифрами давления, которые были высокие. И он принимал, как известно, эналаприл. Прилы, эналаприл, периндаприл, лизинаприл, ингибиторы АП в 10-20% случаев могут вызвать сухой надсадный кашель. И, образно говоря, отменив данный препарат, кашель у него самостоятельно прошел. Но далее необходимо поменять ингибитор АПФ на сортан. Валсартан, телмисартан, лозартан. Они кашель не вызывают, но это уже решается на очном приеме.